Всем привет! Приехал к нам Range Rover 405, 5-литровый мотор, Supercharge. Следующая проблема, особенно в частности на холодном пуске, имеется стук в моторе, лязгание цепи. Человек жалуется, что на горячую этот стук проходит. Ну, собственно, что мы сделали? Мы сначала, как приехал к нам человек, послушали при прогретом двигателе. Единственное, что мы обнаружили стетоскопом, это какой-то нехарактерный громкий шум от МВД. Вот. Значит, оставили машину на ночь, чтобы она конкретно хорошо остыла. И на холодном пуске мы обнаружили пруд с кипоцилиндром, также сильно лязгала цепь, форсунки как шумели? Форсунки шум был неравномерный. С одной форсунки шум был, с другой, например, форсунки нет. Если смотреть по водительской стороне, первая и последняя форсунка, она издавала звук. МВД после снятия продиагностируем, какой у него ход. Также у нас есть течь с клапанной крышки, с пассажирской. Будем также вскрывать лобовину и договариваться, объяснять клиенту, что требуется замена привода ГРМ. Все это будет в этом видео. Range Rover 5.0, 405. Еще потихоньку разбираем. Также вот решили залезть, посмотреть состояние цепи. Цепь увялая. Чуть-чуть еще и будет перескок. Максимально увялая. Нет никакого натяга. КВКГ также сразу будем менять. Видно запотевание. Продолжаем процесс разбора. Gotta stay focused. Keep that energy if you with me. Put it in motion. Sitting pretty straight out that grid. Gotta stay focused. Keep that energy if you with me. Put it in motion. Sitting pretty straight out that grid. Ayy, treat my opponent like enemy, this the big league. Oh, that friend of me energy, you can miss me. Thought we was cool, but that was a misread. Grind on half pipe, drive on 6 speed. No Talladega, clock ticking, you can't buy time at the bodega. I would never wait up, all the long nights we stayed up. Shit, now we going straight up. What you thought this was? Came in for the dub, then I had to flex up. Now, who's next up? I wish somebody would give me a challenge. Start at the top, I might mess around and lose my balance. Gotta stay focused. Добрались сейчас до шнеков. Шнеки все ободранные. Вот в таком у нас состоянии. Скорее всего, будем разбирать, наносить новое напыление и собирать в заводские зазоры. Like I gotta check on me, I just do it. Yeah, like I gotta check on me, I just do it. Hey, I only got one speed, that's the goal. I still win with my back against the rope. I can't take an L, that's a no. Cause winning is the life that I chose. Nothing less, put me to the test. Same score every time, give me my respect. If I did what you did, wouldn't even break a sweat. No, hey, I just do it. Ay, like I gotta check on me, I do it. I do, I just do it. Ay, like I gotta check on me, I do it. Like I gotta check on me, I do it. Yeah, like I gotta check on me, I just do it. Like I gotta check on me, I do it. Yeah, like I gotta check on me, I just do it. Keep my eye on the prize, can't nobody stop me. Never gon' catch up, way too far behind me. Put too much time in, I've been out here grinding. Feel like I'm the sun, the way I've been shining. Так, ну в общем мы цепь ГРМ, все у нас приводное скинули. Решили замерить зазоры клапанов. Вот. Какой щуп? 28. Сейчас.
28 щуп. Давай. Без В легкую, сопротивления да? вообще. Мгм. Заходит. Напоминаю, что у нас допуск впуска по заводу 18-22 сотки. Тут у нас залетает 28. И там, скорее всего, даже больше. Ну, какой-нибудь один выпуск, вот еще один, допустим. Угу. 28 вообще просто. Ну, это пиздец. Сюда. А выпуск давай Сейчас глянем. надо переставить. 35 щуп. Заходит. Допуск у нас 23-27 соток. По той стороне есть вообще мега гигантские зазоры, там на выпуске 63 залазит. Вот. Также мы решили сделать эндоскопию. Вот. Ну, сейчас вам покажем, что мы обнаружили. Собственно, это у нас 7-й цилиндр. Да. 7-й цилиндр. Имеем вымытый поршень. Вот. Покажи стенку. Под задоркой стенки цилиндр. Тепловые прихваты. По кругу все это. Давай следующий. Также вот еще один у нас вымытый поршень. Покажи стенки. Под задоркой вот такая вот у нас имеется. Давай следующую сторону. Вот. Также у нас вымытый поршень. Сюда, видимо, обильно закидываем антифризом. Синева вот это вот мы наблюдаем. Это трещина, что ли? Похоже на нее. Ну-ка, направь. А, нет. Нет? Трещина. Нет. Шляпа какая-то. Покажи вот этот перегрев. Угу. Давай следующий. Ну, тоже аналогично вымытый поршень. Также он перегрет. Также он. Покажи этот грец на камеру. Переливается. Блескивает. Сейчас я ярко сделаю. Так, вообще ничего не видно. Ну, в общем, думаю, понятно. Это у нас самый крайний. Да. Ну, в общем, так. В общем, у нас было принято решение. С клиентом говорили эту ситуацию. Во-первых, у нас большие, безумно большие. На пассажирской стороне мы нашли зазоры. Нам надо будет проверять клапанный механизм, потому что при таких зазорах может пойти микротрещина на клапане. Вот. То есть снимать головки. Плюс есть вымытые поршни, следы, видимо, антифриза. Где-то, где он меньше закидывал, имеется налет. Тоже еще одна причина, почему будем снимать, делать плоскость, проверять. Вот. После съема детально осмотрим состояние цилиндров и уже будем от этого отталкиваться. Продолжаем разбор. Don't wanna see the
5.0 мотор уже разобран. Что у нас по итогу? Видим задиры. Также у нас имеются сильно гретые гильзы. В этих местах эллипсность выше нормы. 2 поршня у нас точно идут на помойку. У других уже подстертый защитный слой. Тоже будем думать, менять или оставлять. Головки у нас идут на полный ребилд. Вот. Ну и все, собственно. Дальше будете видеть кадры уже с мехобработки.